привет! С вами Юра. И сегодня у меня есть вот такой красивый вертолетик. И сегодня у меня было день рождения. И мне подарили его. Моя подружка. И сейчас я попробую поуправлять. Но у меня очень даже хорошо получается. Я попробую сейчас аккуратно приземлить. У меня похоже получилось. И давайте еще раз попробуем. Только теперь он будет чуть-чуть повыше, на случай. Сейчас попробуем еще раз поуправлять. Мне купили его в магазе. Есть такой магазин. Мне его там купили. Если хотите, купите себе такой же вертолет. Он даже очень хорошо охлаждает, как вентилятор. Давайте еще раз попробуем. Слишком далеко улетел. И он даже вид ужалит, который меня сейчас снимает. Он начал лететь. Начал лететь. У него сейчас даже очень хорошо получается. Я сейчас попробую его приземлить обратно на стульчик. Давай, лети. У меня почти получилось. Даже очень почти. Сейчас я попробую его приземлить на стол. Но если мне только получится. Лети! Он меня чуть не улетел под этот шкафик. Я бы его потерял. Я бы его не смог вытащить. Это очень плохо было. Он очень хороший, летает отлично, а завтра я выложу новое